Давайте послушаем, что Поярков скажет про Любарску. Здравствуйте, с вами Влог. Ничего святого Сергеем Поярковым. Я тот художник, который может видеть каждого. Сегодня прошла очень интересная, содержательная встреча с Сергеем Любарским. Это известный, очень набирающий популярность блогер из Соединенных Штатов, который живет в Сан-Франциско. Он приехал в Киев, как и пообещал. То есть мы перед его большой встречей с большим количеством зрителей, увиделись в офисе у Сергея Гайдая. Там было несколько человек, была такая камерная встреча, где э, было безумно интересно пообщаться. Все поменялись телефонами. Я думаю, что у меня на канале тоже будет э, обязательно встреча с Любарским. Он, когда вернется из Харькова, куда он поедет обязательно. Угу. Э, тут надо сказать, что Портников отказался от дебатов. Не которые... отказался, злився. Злився, как сучка, втик. Для капса. Он фактически вызвал Любарского. Может кто-то не в курсе, Портников своим трепливым языком, дешевым, без костей, на канале у Борислава Березы, который сейчас сидит за границей Ух. и врет, что он туда не уезжал. Это легко гуглится. загуглите. Он в хамовитой, такой мерзкой форме ему свойственной, сказал, что он будет дебатировать с Любарским и Пантуис выставил условия он сказал что я буду дебатировать с ним только в Харькове в городе откуда Любарский родом что э, я ему куплю билеты первого класса из Америки и купе куплю там из Европы до Киева э, что если он, ну, как бы, и он, он был уверен что Любарский не приедет и, и похороны оплачу Казав, И согласиться, в своих понтах портников тупых дошел до того, что сказал, что договориться, даже если Любарского в Харькове убьют, ему место на кладбище в Харькове выхлопотать. Ну, да, и Портников, зам... конечно... замовить словечко, у него там есть вязки, он там порешает. По своим сопливым суслам получил по полной программе, потому что Любарский в Киеве, вот, вот я сейчас разговариваю с вами, а у Любарского большая встреча, с большим количеством людей, где он отвечает на их вопросы, общается. Блять, я э... ну, короче, короче, ВТК, да, можно было поехать, якшоб він с підписниками зустрічався, и стрим запустить звідки. Смотрите, чем Любарский вот интересен. Я интересен бы я потому призывался. что очень много влогеров, не имея собственного опыта жизни в нормальной стране, начинают рассказывать другим, как обустроить нормальную жизнь в Украине. Так вот, Любарский отличается от вот этих вот трепливых пустых мест, тем, что он не просто жил за границей, он там живет. Он, как и я в 1991 году, когда-то уехал в Америку, не зная языка, а не вот имея ну, будешь... никакого опыта жизни за границей, и он не просто стал успешным, он стал мультимиллионером, он заплатил около 10 миллионов долларов за это время, только налогов, в американскую казну. И он там, в отличие от всех вот этих вот гребаных учителей, имеет опыт, и он знает, как это делать. Потому что, простите, портников никогда за границей не жил. Он никогда там не работал, не оформлял документы, не выигрывал какие-то конкурсы, не создавал успешный бизнес. Портников это ну, то, что в Америке у нас называется local celebrity. То есть местечковая знаменитость. Простите, вот опять, вот там у меня вот стоит вот этот вот приз вот этот вот Gold Award это в 1991 году. Я выиграл большой иллюстрационный конкурс в Лос-Анджелесе и там ну, работал, иллюстрировал книги. То есть у меня был там не один контракт, я делал там, иллюстрации для американских книг американских авторов, которые естественно мне приходилось читать на английском языке. То есть там вот этих вот призиков у меня достаточно большое количество. Там есть там и европейские, но в основном американские. При при всем, что я не претендую, конечно, на суперзвездность, но тем не менее, у меня мои работы есть там в разных музеях, начиная от музея в Нью-Джерси, там есть такой Цимерли музей, до Московского музея современных искусств. Поэтому, простите, портников это местечковая знаменитость с ну, собственно, ну, можно сказать, полупротийной школой. То есть его выдвичили на Карле Марксе, которого он обожает и всем сует в нос в стольном советском граде Москве, и он, собственно, и был вот на этом пропагандистском советском факультете выкормлен. Никакого опыта жизни в нормальных странах у него не было, нет, и вряд ли уже получится. И вот эти люди учат нас, простите, запрещают нас, ковыр... нам ковыряться в носу, такие как Портников. Портник оказался под лицом и трусом, потому что он в наглой, вызывающей форме, понтуясь, Ну, там віртуальна на дуель, тому що така слав'ясна баталія. Він поставив такі умови, типу, щоб вони були неприйнятні. І що, типу, якщо Любарський відмовиться, то він злився, а Любарський погодився. І Портніков забігав, запанікував, не знає, що робить, йому задають питання: а що будуть дебати чи ні? Він, якщо Борислав Береза задасть мені це питання. Бо ми тоді це в нього обговорювали, тоді я на нього дам відповідь. Поскольку он это сделал на каналі у Березе, я так понимаю, умовним секундантом взял Березу. а Гайдая взяв опять-таки умовним секундантом себе А Как секундант, може приїхати на дуелі, якщо він не в Україні? Визов брошен, надо уметь достойно отвечать. я про Березу кажу. Любарский честно сказал, что мне не надо подачка от Портникова. Ну, зачем состоятельному Любарскому от Портникова вот эти вот жалкие копейки? Он сказал, я прекрасно сам себе куплю билет. Всюду я доберусь до Киева без вашей помощи. Это вообще не дело Портникова знать о моих перемещениях в стране, где идет война. Что правильно. Он говорит, просто вот эти 7 тысяч долларов, которые стоят билеты первого класса, надо перевести на ПДМШ. Кстати, на этой встрече был Друзенко, Гена. Я у него спросил, так Портников перевел деньги на ПДМШ? Он же обещал купить билеты. Ну, правильно, Любарский сказал, что в стране, где идет война, деньги надо переводить не мне за билеты, их надо переводить тем, кто спасает человеческие жизни. Вот туда, пожалуйста, переведи. А мне сказал, Друзенко лично сегодня днем, что ни копейки от Портникова переведено не было. Хотя Портников публично... Но Портников, э, сказал Вин в какой-то другой форме. Обещал купить эти билеты. Деньги на билеты. Попросили перевести нашим воинам. То есть, простите, это как называется? Это называется трусливое свинство и дешевые понты. Я не думал, что портников окажется таким трепливым мерзавцем. Мало того, портников сейчас изобрел 10 причин, почему портников отказывается от своих uh -huh. слов. Барский сказал: я готов на дебаты, где будет нейтральный модератор, который будет давать нам одинаковое время. Перебивать нельзя. Говорить можно по очереди. Это справедливо! Ну да. Ну, так проходят дебаты во всем мире. Это правильный, единственно приемлемый формат дебатов. Я так понимаю, что Портников хотел солировать. Портников надо отдать ему должное прекрасно. Положил на лопатки Латынину, размазал ее, потому что ну, она полный дремучий пень в украинской истории. Ее вот эта одна единственная, вот эта вот имперская извилина э, сразу стала протекать в прямом эфире, то есть ей было просто нечем крыть. То есть mm -hmm. Портников ее размолотил, потому что она оказалась невероятно слабым противником. То есть, конечно, Портникову очень удобно э, разнести в клочья слабого, несведущего, безграмотного противника. Ну, простите, э, боксер тяжеловес, э, если один раз приложится к э, боксеру, который выступает там, в сверхлегком весе, то этот боксер просто улетит из ринга, как, в принципе, улетела Латынина от, э, от этих там, хуков и апперкотов Портникова. Но с по-настоящему сильным противником который выше по классу, чем Портников. Портников отказался встречаться, опять-таки нагло вызвав этого противника, будучи уверенным, что выставил Любарскому такие условия, на которые Любарский не пойдет, а он пошел. Он повел себя честно, достойно и правильно. Так вот смотрите, чем нам интересен с вами Сергей Любарский? Это человек, который из дымучего совка попал в самую высокоразвитую, грамотную. Багатою, ефективною. Що за конфлікт Ефектив... Антоха? Там не конфлікт, та у Портнікова з Любарським. Любарський запропонував дебати Портнікову на тему, тому що те, ну типу Байден-Трамп, тому що Портніков хвалив дуже сильно Байдена. А Любарський каже: ну ти його так хвалиш. Давай ми з тобою поспілкуємось на цю тему. Я тобі розповім, чим Трамп кращий. І чим що Байден не такий класний, як ти про нього розповідаєш. На що Портніков погодився на дебати, погодився на дебати, і виставив умови, що Любарський має приїхати з США в Харків? Типу, не в інтернеті дебати. да Бо той в Україні, то й в США, він каже: приїжджаєш в Харків на площі і ми дебатуємо. Каже, якщо ти там боїшся там, гроші витратити і так далі. Каже, я тобі оплачу квитки першого класу, я тобі оплачу квитки на потяг з Польщі в Україну, я тобі оплачу проживання в готелі. І якщо ти тут помреш, я оплачу тобі похорони і виберу гарне місце на кладовищі. Отакі умови поставив Портніков Любарському, сподіваючись на те, що Любарський ну, не захоче з США летіти в Україну. А Любарський погодився, сказав добре, я прилечу. І Портніков дає задню і каже: які дебати, які дебати, люди? Та там я не знаю, хто цей, звати його ніяк. Я не знаю, хто це. Це якийсь солітер, це паразит. Він хоче присмоктатись до мене, щоб отримати глядачів собі. Я його, запропо... Я його запросив на екскурсію в Україну. На екскурсію, щоб він побачив, що війна зробила з Україною, а не дебати. Прикинь. Причому сам, ну сказав, дебати приймає виклик, готовий йому оплатити, поставив умови. А зараз зливається і злився, все, застяв сцекло. А навіщо це йому хайпануть? Так. Причому показати глядачам дивись, е зазвичай, шо, який сенс в дебатах? Да? В те, от, наприклад, у Портнікова є аудиторія. Яка слухає Портнікова, і там ну, вірить йому. да, В Любарського ціль, е, так як дебати будуть дивитися дві сторони, і аудиторія Любарського і аудиторія Портнікова показати аудиторії е, Портнікова, що ну, він трохи помиляється. І не все так класно з Байденом, як він вам розповідає. І не такий він святий, і не такий, що йому не треба ноги цілувати. Так само Портніков, так само Портніков може розповісти аудиторії Любарського, в чому Любарський неправий, і чому Трамп поганий, він же ж теж це може розповісти. Да? В цьому ж сенс. А якщо тобі платять гроші, щоб ти просто нахваляв Байдена, не аргументовуючи там, а просто от він молодець, якби не ми, ми якби не Байден, ми б всі вмерли. Будуть США і їх президентів да, обговорювати. І Портніков звинуватив Любарського в тому, що він хайпує на війні. Портніков, да? Портніков звинуватив Любарського в хайпі на війні. Портніков. Який, блядь, на 100 канале в день хода, блядь, ебалом своим торгую. Це вино звинувачує в хайпе на войне. Эктивную страну мира, благодаря которой мы имеем все, что вот у человечества есть. Потому что интернет, компьютер, стиральная машина, опять автомобиль. Это, ну, вот все, чем мы пользуемся. Там пылесос, кондиционер. Опять. Мікрофон, электрическая лампочка, це все нам подарила Америка. Так, да, так. Да. Тобто до Америки я не знаю, ну, от хто Имя это всього. Ні, так, дойоб від того, хто сам по суті ну, заробляє гроші, да? ну, я якби не засуджую э, Портникова, да? але я йому не пред'являю за це. Що ти. Ах, от... ти такий! Люди гинуть, а ти ходиш оце по телеканалам і заробляєш гроші. Типу, якщо ти сам пред'являєш, ну якщо б він цього не робив, я б ще зрозумів. А так же, ну, як це можна пред'являти, коли ти сам це робиш? Звісно, чоловіка, який вніс найбільший вклад в ну, науку і в розвитку чоловічества. Ну, не столько в науку, сколько в развитие. Потому что, э, ну, прямо наукой это не назовешь, это отрасль человеческой деятельности, которая называется книгопечатание. Иоганн Гутенберг. Вот он, он самый большой вклад внес в развитие человечества. Это, ну, есть такой международный рейтинг. Пытались выяснить, вот, кто больше всего сделал. На сегодняшний момент, ну, если посмотреть, там, что сделал Стив Джобс, Билл Гейтс, э, кстати... Э, в общем-то, сам компьютер, как вы понимаете, ну, сам принцип, загуглите, это интересно, изобрела женщина и американка. Хотя, как бы, ну, в общем-то, первый компьютер, вот такой рабочий, изобрели в Англии в, во время Второй мировой войны в Блэчли Парк, они расшифровали код Энигмы. Ну, это тоже очень интересно, это отдельно гуглится, это, это, это тема, которую многие блогеры брали, рассказывали, тот же Марк Салонин. здесь есть огромный выбор посмотреть и послушать. Так вот. Любарский добился успеха именно в такой стране, и нам надо поучиться у него, как быть эффективными и добиваться результата. Мы же не хотим жить в постсоветской помойке, продолжать вот которую нам, нам нам сейчас строит зеленая команда. То есть категорически нет, и любовь к марксизму Портникова нам тоже не подходит. Любарский довольно честно, правильно в подробностях, то есть не прячась, рассказывает о том, что нам надо не надеяться ни на демократов, ни на республиканцев. Нам надо жить своим умом, нам надо самим развиваться и представлять из себя то, с чем будут считаться и те, и другие. Он абсолютно правильно говорит, что у нас перекос в сознании масс. Mm -hmm. У нас вся Украина, как стадо идиотов, ругали Трампа, плевались в его сторону и кричали, не дай бог, только не Трамп. При этом все вот эти вот портниковы, подметные и остальные, они пооткрывали свои хлеборезки и гадили. А теперь оказались в идиотском положении, потому что Трамп это президент страны, от которой мы полностью зависим. Разумный человек не будет так себя вести. А у нас всюду там, из каждого из, там, из э, каждой дырки неслись критические замечания по поводу, как оказалось, американского президента, избранного, с которым нам надо искать общий язык. Так вот, Любарский довольно трезво объясняет: и кто такой был Байден, и кто такой Трамп. Любарский не является трампистом. Он не является восторженным поклонником того же Трампа. Он прекрасно признает, осознает и говорит о плохих сторонах, о косяках, о том, что Трамп малообразованный человек, в многих вещах не разбирается. Но по сути, были причины, почему он для американцев лучше, чем Байден. Американцы не выбирают того, кого хотим мы им ну начать да. на нашем мнении. Ну, я про це теж казав. Блін, коли люди там гонять на американців, що вони вибрали там не того президента, як багато в Твіттері було, постів, спасі жителям Техаса за президента, і ви поняли, що далі. Думаєш, ви видалбойович, що вони для себе вибирають президента, не для вас? надо нам, а не ждать, когда под нас кто-то будет подстраиваться. Он никогда не был и не собирается быть не трампистом. Вы взагали, блядь, Зеленского выбрали, алло. Пишут его еще что-то. Ни байденистом, ни Камала Харисистом. Он озвучивает те вещи, которые у нас почему-то, вот по причине какой-то такой тупости, люди не хотят усвоить. А усвоить придется или сдохнуть. То есть тут как? Или научились, или сдохли. У нас вот такая альтернатива. Вот так или так. И портников не помогает учиться. К сожалению, портников и ему подобное толкают Украину в сторону сдохнуть. Потому что никакого конструктива в его позиции нет. Когда он пытается ну, тыкать в нос Карла Маркса как руководство к действию, опять это легко гуглится, собственно, Любарский его за это, собственно, поймал за язык и стал говорить, что это безумие. Всюду, где что-то строили по Карлу Марксу, да, да, да. оказалось задница, Но, нигде Бог, ничего хорошего. По Марксу не построили. И Маркс никакой не знаток капитализма. Маркс это мрачное прошлое, абсолютно бесполезное, которого нигде, кроме постсоветского пространства, никто не считает великим экономистом. И миф о том, что Карла Марксовский капитал изучают во всем мире, это полная бредятина. Его изучают как пример того, что не работает. Вот как изучают марксовский капитал. Ну, простите, Гитлера тоже во всем мире изучают как образец монстра. Ну, опорников у нас теперь образец трусости, да, дешевых понтов и да. абсолютно бредовых, таких тупых оправданий, залипуха, которая не лезет ни в одни ворота. Поэтому, друзья, вот я очень надеюсь, что уже в следующем месяце, ну, даже в следующем году мы с вами увидимся, и я надеюсь, что мы... Вместе с Любарским на, на моем канале, вот увидимся, и к э, вашему интересу проведем беседу. Поэтому вопросы приветствуются, принимаются, рассматриваются. Не и будут надо данных на сайте. Пишите в комментариях. Поэтому, друзья, не забывайте подписываться на мой канал. Кстати, кто еще не подписан на Любарского, тоже подпишитесь, посмотрите. Ну, мужик, толковый, грамотно ну образованный. Да. А самое главное. Панімаючий, то вже придбав євро по 44,50, то під кінець зими по 50 прийдеться купувати. Ну, блін, я як я пам'ятаю, зазвичай перед новим роком завжди курс піднімається євро і долара. То, можливо, під кінець він трошки спаде, не знаю. Как и чего Украине нужно делать на собственном горбу, познавший, что такое успех в нормальной цивилизованной стране, в высококонкурентной среде? Черт побери, что очень... Эм... Так, ладно. Важно. Поэтому... Все. Так, да там Любарский, там, то из Харькова? Мы чему-то соромимся сказать, что Дональд Трамп, Илон Маск и другие люди, которые перемогли, На виборах президента Сполучених Штатів до Конгресу Сполучених Штатів це не представники консервативної партії в Європі. Їх би назвали представниками ультраправих політичних сил. Тобто це правіше ніж консерватори. Це те, що в 30-ті роки називалися абсолютно конкретними термінами в Італії, в Іспанії, Франко, в Португалії, Салазар. Угу. Я абсолютно не хочу тут просто нагадувати про Але це ультраправі рухи в Америці, північній і в Європі. Люди побоюються міграційної кризи. І ультраправі її перебільшують. І якщо ви з кимось в Європі поговорите, вам скажуть, так, це реальна проблема. Ліберали просто не здатні на неї відповісти. І таким чином ми всюду бачимо зростання ультраправих тенденцій. І Європа, і Північна Америка повертаються до фашизму. Давайте вже скажемо це чітко і ясно. Північна Америка і Європа повертаються О, до фашистських тенденцій. Засуджую, Вони були 100 Америку років тому. і Європу. Засуджую їх, засуджую. Не повертайтесь. Всем привет. Я приехал креща. Куча эмоций. Много интересного. Стою на площади. Центральной площади города. Блин, таке враження, что он микрофон не підключив, а звуки с телефона. Переполняюсь, переполняюсь эмоциями. Хочу, хочу рассказать. о том, что последние два года я работал каждый день для того, чтобы помочь Украине выжить в этой страшной войне. Я создал две общественные политические организации. И мои коллеги делали все возможное, чтобы лоббировать американцев. И я был глубоко убежден, что у меня нет времени на переезды и дешевый пиар. Именно поэтому, и только поэтому, я не был в своем родном Сейчас я понял, что мне нужно и важно быть здесь. Поэтому я нахожусь на этой площади. Не для того, чтобы пострамить портников, а для того, что я нужнее украинцам, Украина сейчас. Пришло время не вернуться в свой Харьков. Отсюда я отправляюсь на фронт. Новый год я буду встречать с героями Украины на фронте. Я думаю, мне удастся записать короткий репортаж о Новом Годе на фронте. После этого я буду снова возвращаться в Харькове и 4... 4, числа, 4 января будет встреча с подписчиками, людьми, хотят, которые хотят со мной познакомиться. После этого я буду снова в Киеве. Вчера была встреча, с, две встречи с подписчиками оба раза негде было сесть люди стояли и следите за моими постами в фейсбуке на ютубе буду рассказывать о своем продвижении и своих впечатлениях особая благодарность ребятам которые встретили меня в киеве ребятам которые везут меня сейчас на фронт не обеспечивают полную безопасность. И кроме чувства глубокой признательности у меня больше ничего нет сказать. Всем спасибо, до свидания. Спасибо. Ну что, портников, блять С хава. С Ладно, давайте шо, фильм подивимось. Про хижака. Борніков зараз начне казати. Та від приїхав попіариться! Приїхав попіариться. Що ж це таке, люди? Сейфорс ще не заснув? Алло? Тут. Все, ну що, дивимося фільм? по Хайзенбергу так закрили. Боже, який, блядь, остання серія. Не тільки остання серія, але остання серія, вона, ну прям ідеальна. Ну, просто ідеальна, нахуй. Ідеальне завершення серіалу. Ідеальне. Ель Каміно теж. Так, дивились, але Ель Каміно Не той вайб, не той. Ну, весь серіал, весь охуєнний, так? Можна там деякі серії там скочинувати і так далі, але він. Блять, він ідеальний. Я не знаю кращого. Я не знаю кращого серіалу, сорі. Я не знаю. Ігра престолов. Слуга народу. Блядь, забув про слугу народу. Ну, в своєм жанрі топ. А я не знаю. От для мене запитаєте, який найкращий серіал для тебе. Я його одразу назву. Я не знаю, який краще. Я не знаю. Сорі. Так, да, безсила комунікація, звісно, там весь серіал, блядь, хуйова комунікація. Озарк дуже схожий, так? Да? Я наче щось чи починав дивитися, чи хотів подивитися, але не бачив. Ні, я Слугу народу не дивився і не хочу дивитися. Я подивився Слугу народу колись там одну чи дві серії. Потім скіпнув все. І потім бачив Хес дивився. Я так дивився, думаю, боже, яка хуйня. Ну, не то, що хуйня, ну мені, коротше, крінжово було дивитися. У мене до вас два питання. Які фільми показуватимуть, і наскільки потужні тут навушники? Вам не вистачає потужності?